Под землей все-таки все неправильно. Я знал. Не зря мы с тобой сюда так рвались. Рисуйся сколько угодно. Тебе меня в жизни не одолеть. На поверхности большой простор для разных отклонений. А ты неплохо косишь под человека. Ни хрена! Вам я не братан. Терпеть не могу, когда ко мне так обращаются тупые трусливые твари. Двиги! Что ж ерунда? И кто ж ты тогда? Чего? Отдел по искоренению человечества? Потечет в наших венах, раскаляя сердца! Безграничное слияние Гурен Лаган! Ведь мы! Вы закололи